Итак, ребята, с вами опять Каф, и сегодня у нас на обзоре вот такой замечательный велосипед очень популярной марки Stern. Некоторые даже называют Stern. Так, ну это Motion, получается, модель 29. Какая именно? Я не знаю, где тут написано. Типа тут Motion, наверное, первая, вторая, третья, да? Или четвертая, пятая уже появилась. Тут стоит Zoom, получается вилка, аналог Suntara на 100 миллиметров. Тут втулки на насыпи, но задняя втулка была успешно заменена на промышленные подшипники. Шумит она круто, чуть позже покажу. Почему на промышленных подшипниках необходимо было втулку поменять? Потому что тут система Shimano SLX на 12 скоростей. И видите, то есть если бы это был втулка на насыпи, ну и на обычном барабане, то люфтила бы. А так как тут 12 скоростей, то она требует очень-очень тонкой настройки. То есть я тут выпрямил петух, получается, чтобы все адекватно работало. И получается, так как тут ничего не летит, то переключается все нормально, адекватно. Также тут было поменено шатуны. Стоят теперь Клау, Провил Клау на 38. Не знаю, зачем тут на 38. По идее это 29, и на 29 ставят для того, чтобы ездить по пересеченной местности, 32-ю звезду. И на 32-й звезде, в принципе, было бы хорошо кататься. Давайте я вам посчитаю. Так как сзади сейчас стоит 50-я звезда, 50 разделить на 38, мы получаем соотношение 1,3. Ну, в принципе, на 1,3, да, можно подниматься, но это не так прикольно, как если бы спереди была 32-я звезда. Тогда бы можно было вообще в любые горки подниматься на изичах. Так, тормоза тут стоят стоковые. Ну, я думаю, тут все стоковое стоит. Тормоза Tektro, они, в принципе, рабочие. Учитывая, что краска стерлась, человек активно тормозит задним больше, передним меньше, но все же велосипед очень активно используется. Мне вообще нравится, когда велосипед используется на все 100%. То есть человек следит за своим велосипедом, постоянно апгрейдит. Ну вот, первый апгрейд, да, или какой по счету, не знаю. Но он заменил, скорее всего, ручки. Проблемные места я вижу тут в ниппелях, потому что когда я разобрал заднее, получается, колесо, то все ниппеля были ржавые, и они еле как крутились. Они там, получается, засолились, закислились, а с другой стороны у них ржавчина была такая жесткая. Спицы, в принципе, оставляют желать лучшего, но может быть норм. Они не так хорошо гнутся, какие-то чугунные, не так хорошо амортизируют. Обода почему-то также там на заднем ободе, когда я переспецовывал, почему-то я ржавчину увидел. Хотя вроде как на всех современных велосипедах должны быть алюминиевые обода. И вот так вот велосипед, когда пытаюсь поднять, он очень-очень тяжелый. Но рама, скорее всего, тут алюминий 60-61. Втулки обычные. Ну, как правило, велосипед алюминиевый примерно такого форм-фактора весит намного меньше, чем вообще неподъемный велик. А тут получается вес такой. Велосипед получается неподъемный, весит очень много, но скорее всего это из-за стальных ободов. Ну, предположительно стальных ободов. Точно я в спецификации велосипеда не буду залазить, вы можете сами залезть. Но это 21 рама, металла, конечно, чуть больше, но не так, чтобы прям очень. Подседельный штырь, потом вынос. Я думаю, не так много весит. Даже если они стальные, то они не так много весят. Вилка вот может очень много весить. Это зумовская вилка. Пружина получается эластомерная.
крайне, скорее всего, тяжелая. Но она килограмма 2,5, 2,8, 3 килограмма где-то так весит. То есть тяжелее воздушки раза в 2. Но на такие велосипеды вообще в целом, если вы катаете агрессивно и не желаете каждый раз обслуживать велосипед, либо протирать тряпочкой, то лучше всего брать типа такого вилки, но лучше, конечно, фирмовые брать. То есть это тот же Сунтар ХСМ, хорошо подходит под наши условия местные. Вы просто его протираете, ноги, после каждой катки, каждый день следите за чистотой, и раз в сезон можете еще и его обслуживать. Тогда вилка вам не будет вам мозги компостировать, так сказать. И ни в коем случае не отдавайте его в керхер на мойку, потому что вся вода под давлением заходит внутрь, и все успешно ржавеет. И потом люди, которые керхером свой велик моют, у них потом тут внутри ног вообще ржавчина такая. Все, что снизу, все в ржавчине. И она потом проедается максимально. Ну, химическая реакция там капец, просто нереальная. И отдавать на керхер — это последнее дело. То есть вилку 100% на замену. В этом велосипеде еще рулевая очень плохая. Разбирать я ее не буду, но там механизм крайне ненадежный. И он уже там сломался. То есть сейчас в данный момент рулевая люфтит. Необходимо поменять на нормальную, адекватную рулевую. Там еще сверху вот это кольцо. Оно почему-то на 4 лапках упирается вниз. Когда как полностью по всей плоскости должно опираться. Это очень удивительно. Почему Стерн в 2020 каком-то году делает такое. Так, седло, скорее всего, не стоковое, хотя Стерн, значок Стерна. Ну, возможно, да, слишком широкое седло, более тонкие штыри, они лучше абсорбируют при езде по песчаной местности. То есть, если вы какие-то фирмовые велосипеды берете, у них всегда будет узкий штырь. На более таких бюджетных велосипедах штырь 31,6, но если у вас все-таки широкий подсидел на 31,6, допустим, и он может быть двухподвес, потому что на двухподвесе без разницы, какой у тебя штырь, задняя подвеска все равно нормально так абсорбирует. Либо это какие-то старые модели. То есть с годами люди все-таки поняли то, что узкий штырь, он лучше будет, чем широкий. Также он на одном, точнее, болте, один болт — это не очень хорошо для регулировки и, в принципе, надежности всей конструкции. Поэтому, если берете подсидел, то, скорее всего, на 2 болтах будет намного лучше и надежнее. По поводу системы, что еще сказать? 12 скоростей. SLX я тут, когда настраивал, еще прокатился по двору. И так же, как и все шимановские переключатели, у него есть болезнь. А болезнь заключается в том, что он очень медленно перекидывает. То есть перекидка идет крайне плавная. То есть нажимаешь, и он так, ну как бы, не очень-то и быстро. Ты, допустим, если гонку будешь ехать, то ты пока нажмешь, пока дождешься, пока он переключится, ты проедешь там несколько метров. Ну, не знаю. Для гонок это такое себе. Тем более на 12 скоростей. На гонке, в принципе, Dior на 11 скоростей нормально себя ведет. То есть, если вы берете Dior на 12, там все же расстояние между звездами еще меньше. И какие-то могут быть у вас проблемы. Либо, ну, человек недавно тоже покупал Dior на 12. У него такая же вот ситуация аналогичная была, то что переключение было крайне плавным, и у него до этого была Dior 11 в стоке, и он говорил то, что Dior 11 у него как будто бы быстрее работала. Поэтому если у вас не хватает денег на апгрейд велика, хотите на гонке участвовать, берите все-таки на 11 скоростей. Там получается расстояние между звездами побольше и переключает субъективно, как говорят люди, быстрее. А на 12 скоростей что-то медленно переключает. Ну, либо, если хотите прям 12 скоростей, то берите SRAM GX.
Не советую брать NX и SX, потому что они очень часто ломаются. Во-первых, при нагрузках монетка не выдерживает. То есть SX и NX это вообще прогулочные велосипеды. Для того, чтобы в парке кататься, без особых нагрузок. Когда вы на гонке ездите, вы постоянно переключаете туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. То есть у вас полная нагрузка идет, оборудование работает на все 200%, и, соответственно, монетка на SX и NX ломается на гонках. Мне могут в комментариях возразить люди, которые катаются где-то там, ну, активно катаются, но вы поучаствуете хотя бы раз за первое место, борясь на SX или NX, у вас ну, проблемы эти могут возникнуть. Люди, мастера, там, доктор Гонзик, допустим, либо другие, Леха Псков, они постоянно говорят, что у SX и NX бывают проблемы. А вот и владелец данного велосипеда. Здравствуйте. Здравствуйте, всем привет, зовут меня Никита, я владелец этого велосипеда Stern Motion, да, на 29-х колеса. Вот решил сделать апгрейд, тюнинг, так сказать, по передаче своего велосипеда. Поменял, значит, на звездочку переднюю и на промподшипниках на 12 звезд. А что тебя смотивировало сделать такой мощный апгрейд? Ну, поскольку активно катаюсь не только по асфальту, еще по пересеченной местности в основном, вот, чтобы легче было подниматься на препятствиях, так сказать, в гору, спускаться, тут более маневренный. Тут у людей возникли вопросы, а почему 38 спереди? Да, ну я не знаю, почему 38, так, можно его на 36, да, сделать. На 32? На 32, ну, не знаю. Ну, вот так вот покатаюсь, потом, может быть, поменяю поменьше. Ну, вообще, стандарт такой идет, то, что на 29 обычно 32 ставят, на 27,5 34 и на 26 колеса уже 36. Да, ну я как бы особо не разбираюсь в вот этих тонкостях, я вот только совсем недавно, да, понял, есть там, так сказать, шаговая ступень, где подбирают звезды. Тут получается, ну, по совету только друзей вот решил пока так. А ты вот обзоры читал по поводу этой навески на 12 скоростей SLX? Ну так, поверхностно. Ну, то есть у тебя выбор вообще был между Shimano и SRAM? Ну, я как бы сразу на Shimano, как бы я даже не рассматривал вот SRAM-овские. Shimano, SLX. Просто тут есть такая нюанс, то что Shimano он очень плавно переключает, а SRAM он тыщ, как робот, короче. И вот те, кто на 12 скоростей покупают, они иногда SRAM предпочитают. Да, ну понятно, тут в основном, наверное, цена сыграла. Я на тот период запчасти, когда заказывал, там скидка была вот именно вот на... Обычно берут же диоровские более такие дешевые варианты. А тут получилось вариант, что скидка была вот на Shimano SLX, и там цена такая, ну, приемлемая достаточно. Поэтому и как бы на нее сразу у меня взгляд впал. Остальные как бы даже не рассматривал. Ну, тут цена, наверное, сыграла основную роль. Хорошо, ладно, тогда... Может, пожелания есть какие-то? Занимайтесь спортом, увлекайтесь тем, чем вам нравится. Ну, всем успехов, удачи. Спасибо.